Из бойцов у меня есть плохой опыт с ребятами зала. Я их как-то забрал на рыбалку в Сан-Франциско, и у них у всех оказалась морская болезнь. И они мне испортили рыбалку. Расскажи, да, просто что происходит, скажи. Да и у тебя тоже морская болезнь, что ли? Очень кровь пошел, Хари, может останется? Короче, коротко говоря, вот эти трое нам рыбалку испортили. Так что есть такой плохой горький опыт. Потом мне пришлось на следующие выходные опять поехать на рыбалку.